Мы живем в России. Наш герб – двуглавый орел, могучий и гордый. Флаг России трехцветный – белый, синий, красный. Столица России – Москва. Наша страна такая большая, что в реках и озерах отражается все звездное небо. Там, где крылатый барс летит за солнцем, на реке Каме живут удмурты. Как видите, очень занятой народ. Если приглядеться, сказка здесь живет повсюду. Смотрите, вумурт – водяной человек, а вот нюласмурт – лесной человек. А куда это гуся повезли? А сейчас, Каркакурт, домовой по-нашему, из этой коробки Варшут нам удмуртскую сказку покажет. У удмуртов сказок много. И каждая, как прекрасный камень, самоцвет.